Всем привет! Мини-обзор производства. У нас в производстве баня 6х5. Это поедет баня Булгакова. Интересный проект. Каркас готов, раскидываются коммуникации, зашивается фасад. Дальше. Следующий бокс. В производстве баня 6х3 стрельтамак, одномодульная. Тоже коммуникации раскидываются. И 6х6 баня Михайловка. Это у нас фасад такой прикольный. Сама парная по всему периметру, теплый пол, керамогранит будет. Делать будем по месту. Так, и комната отдыха. Панорамные окна. Такая вот одномодульная комната отдыха, 18 квадратов, со всеми коммуникациями.